Ну, скажите мне, кто примерно такого же возраста, как я, динозавры, помните вот такую игру еще? Но как по мне, то в нашем детстве она была такая более развинута. Тут какой-то Тетрис, совершенно не Тетрис. А тех, кто работал, кстати, в магазине, я даже не понимаю, как тут ведется переучет со всеми вот этими мелкими детальками. Хотели бы работать в таком магазине? Я думаю, что я бы точно нет. Кому недвижимость в Испании, Коста-Бланка, обращайтесь.